Fabrikantai ir pats nusišovė. Gal girdėjai? Štai dabar jį ir laidoja. Ta fabrikanta? Bedarbį. Vienas gyvena kaip išmano. Tik tu sėdi, kažkaip nepataikiai. Du sūnus, kalėjime, o trečias, taip sakant, kandidatas. Nesmerkite jo, kapitone. Kas gali pasakyti, kur baigėsi kalėjimo sienos ir kur prasideda laisvė? Tai mano vaikai. Dėl ko tave gaudo policija? Už laidotuves? Iš visų nepatinku aš jiems. Bet ir tu geras lapukas. Kankinės, padaieškai. Ir vis tyli. Tyli savo kampe, nors tave užmušką. Jūs šaudote, kada jums reikia? O kokį mums šaudyti? Argi mes neteisūs? O už ką tavo broliai sėdė kalėjime? Ko jie norėjo? Tu paties, kur ir tu. Kur kapitonas? Ko aš? Ko visi nori? Trupučio saulės. Svajojam. Tik reikia norėti, kad ne tu vienas, kad visi būtų laimingi. Negalima gi svajoti apie tai, kad tau karo paišnyktų nuo nosės. Aš neturiu anūkų. Po karo mano tėvas su jo uoste krovikais dirbo. Tada juokais jį kapitonu ir praminė. Buenos Aires. Havajai.
Taip gražiai pasakodavo. Žmogus vienas nieko negali. Niekad nieko. Vienas gali tik mirti. Nušaus tave sykį ir kvit. Ar paliksi štai be rankos. Ir nežinosi, visai pasidarė žmonėms nuo to geriau ar ne. Tu bolševikas? Darbininkas aš. Adomas, mūdų su seniu baržą remontuojam. Mūs čia visi pažįsta. Tai visai ne Adomas. Liūtė, Liūtė. Jeigu jūs ne Adomas, tai kur vaikai? Jų dvi vaikai. Nepasiruošęs juokauti. Koks jūsų ryšys su Adomu? Tai mano prosenelis. Pagaliau, kuo jūs čia ateiti, policininkė? Gal padėsite nelaimingai moteriškai kūdikį susirasti? Palauk. Jaudinėsi, man į sesuo. O man? Žmona. Žmona. Jums budriams dabar gera. Toj tėvas viršininkų pasidarys. Laimai irgi nepeščia. Susirado kvailį. O pat žiūrėk. Pilvos nevestum. Svetimame kailyje visada lengviau. Tave tai paženklintų. Kons lageris, bet juk pats pabėgai. Mama, kas? Berniukas. Sūnus. Tai kada krikštynas, tėvai? Aš eisiu, tėvė. Vytenį. Thank you.
miegojot? Gal stankus prisisapnavo? O kas? Mūsų seniūnas pasirodė. Iš Šerminyse pabuvojo. Jo čia nebuvo? Ne, labai jau reikia. Na, žvėris, panelė. Esam jūsų likimas. Jūs esate mūsų brigadininkas. Toks vidutiniškas. Tik? Tik. Koks Antanas? Da vaikų. Katrų du vaikų? Tu pačiu. Kaip tau liežuvis apsiverčia, aš taip kalbėtų. Antanai, man reikia su tavim pasikalbėti. Saki. Einam. Antanai, tai mūsų palaukti ar važiuoti? Palaukit, palaukit. Tu prisimeni, ką tu vakar pasakėjai? Kada? Vakar. Aš vakar daug šnekėjau. Aš sakiau, kad myliu tave. Šito tu man nesakėjai? Aš sakiau, kad tu žydinti obelis. Ne tai. Aš sakiau, kad aš tavo likimas. Ne tai. Kodėl tu pasakėjai mano tėvui, kad jis per anksti tave palaidojo? Nežinau. Aš iš tiesų tai pasakiau. Jis visai nesiruošė tave laidot. Kodėl tu įžydėjai mano tėvą? Mano, mano. O kas perkels mano tėvą? Eik su manim. Akmeninis to, Antane. Nemėgsti tėtušio. Betgi aš jo duktė. O tu norėtum, kad aš jam kojas rankelės bučiuočiau? Nieko aš nenoriu. Nieko. Tu nori, kad jis ir man rankas vylintų? Dieve mano, na nejaugi taip ir gyvens visam žgriaužimas įtarinėjimu ir abejonių. Išplėškiai gali. Ne, aš negaliu. Nemyli tu. Aš maniau, kad mylint viską galima padaryti. O tu dėl manęs net pakalbėsiu jo žmoniškai negali. Pikta juk jam, kad mes pakampėmis. Slapčia susitikinėjame. Ir be jo žinios. Neaugius negalite vieną kartą išsiaiškinti. Paprastai, žmogiškai. Ko
pažiūrė, kaip vokietis jų tylė. Vieną kartą teks pažiūrėti tiesiai akis. Aš ne merga, kad į mane žiūrėtum. Ko reikia? Negi nenuspėjai. Tu jai tėvas. O man? Į žentus taikai. Palyk jie ramybėj. Čia mano žemė, mano vaikas, mano gyvenimas. Ir jeigu dar apie ją viniosis, tai kaip žalti savo rankom sutrinsiu. Tavo žemė. Oras irgi tavo. Nieko čia tavo nėra. Ir dukteriai tau kiti užaugino, tik tu ją prie savo lenciūgų ryši. Vaukiščia! Čia žmonių nėra, liūdininkų nebus. Nebus, senelė tėvai, negalite kviežių. Von pakviestum, negi čia šnekėsim. Su šunim pasišnekėti. Karo lauko teismas nutarė teisimą į Vytautą Mantvydą nubausti 10 metų sunkiųjų darbų kalėjimo.
Tai ką dabar ketini veikti? Eilėraščius rašysiu. Atsilaukiau aš tavęs už tos eilėraščius. Gana. Dar baigtum dirbti. O eilėraščius tegul kiti rašo. Aš negaliu kitaip, mama. Mūsų kaimynoje, vaikeli, iš eilėraščių niekas duonos nevalgė. Žemė arė, akmenį skaldė, liejyklose dirbo. Už tai jų bagais ir buvot. Iš kalėjimo esu laisvas, niekam nepriguliu. Ir štai nei iš jo, nei iš to krikščionis demokratai duoda man pinigų. Ir sako, važiuok į Paryžių, studijuok menus, lavinkis. Veltui? Aš klausiu, mečiai, veltui? Apie stipendijos gražinimą jokios kalbos nebuvo. Reiškia, aš turėsiu atidirbti. O krikščionis demokratai turės dar vieną poetą. Ir kokį? Bedievis. Sėdėjo kalėjime. Norėjo nužudyti prezidentą. Ir staiga atsivertė. Praregėjo. Gražu, ką? Durnius. Gali būti. Bet už tai laisvas, mečiai. Laisvas? O kur tu jam atei tą laisvę? Kur? Kalėjime čia? Ausi suglausk, sprandą palenk, gyvenime įsitvirtik. Va tada turėsi truputėlį tos laisvės. Ko tu nori? Aš noriu, kad tu būtum tikras poetas. Tu ateisi kada nors, ar ne? Aš turiu labai nedaug laiko. Nori, aš tau pasieksiu pasaką. Gyveno kartą baduotas katinas. Tau nepatinka pasakos apie katinus. Gaila. Kitos nemoku, o savos neturiu. Доподлинно известно одно. Намерения господина Бальзака направлены исключительно на брак с госпожой Ганской. А где же нынче наш мсье? Наблюдение самое строгое, ваше высокопревосходительство. А, господин Юзефович, жду. Сама история. Узнаю ее немеркнущий лик. А вот и незваный гость. Господин профессор, прошу представить меня великому писателю Франции. С удовольствием. Проректор нашего университета, господин Юзефович. Имею честь. Очень приятно. Thank you.
Саркофаг князя Ярослава. Ярослава Мудрого. Это очень трудная профессия, быть мудрым. Князь Ярослав был воистину дальновидным мужем. Дальновидность – это, пожалуй, удел писателей, а не князей. Он выдал свою дочь Анну за короля Франции и не ошибся. И Анна Ярославна потом отлично правила Францией. У этого Генриха был недурной вкус. Летописцы отмечают, что король весьма стремительно увез свою княжну в Париж. Я с удовольствием последовал бы его примеру. О, как это интересно. Сказочное богатство. Да. Из какого края, господа? Из Индии. Угу. Если месье желает. Да, у меня сейчас есть одно желание. Запечатлеть это зрелище своим пером. Нет, быть богаче этого негацианта, расплатиться с кредиторами, а потом уже запечатлеть своим пером. Прошу вас. Наш гость пожелал осмотреть ярмарку и выпить бокал вина. А Юзефович, конечно, старается, а вось рыбка клюнет. Неужели он так низко? Давненько пал, но думает, что возвысился. Ловец душ, как сказал о нем Тарас Шевченко. Подумать только, вот у этого окна... Вот он, весь тут, пан Юзефович. Вино, пан Москаленко, изменило направление ваших взглядов. Истинный идеал возвышен. Истинный идеал, господин проректор, муза Пушкина, лира Лермонтова и глубина мысли месье де Бальзака. А не то, что вы понимаете. И де, не де, и ниче де. И голову схвапивши в руки, дивуюся, чому не йде апостол правди и науки. Это потрясающе. Кто автор? Где он? В далеком вояже. Большевикų naikinančio veikimo. Bet mes išėdame ir valdžią perduodame jums patiems. Gott mit euch! Дракши. Su контрами циркулокой неситерлёсим. Visą gaidų kaičio tarybą prie sienos. Kotili felčeri. Ant lavonų statytos valdžios greit sugriūva. Baikim greičiau tas kalbas. Dar praeitą savaitę turėjo vaistininkui batus sutaisyti. Jie atsisako valgyti. Nori žinoti, ką su jais žadate daryti. Prašo kunigo, norime šias užpirkti. Kunigo? Galim suteikti kontrai paskutinį malonumą. Aš nebegaliu daugiau gyventi be savo žemelės. Ot, maladėts. Statyk savo ženklą, Mykolai Norkau. Sovietų valdžios vardu skiriu tau dalį Kuloko Vilkausko žemės. Drakšai, pasulitokim pirmam Žemaitijos naujakurį. Ar tau pyk šovinius rimtesniam reikalui?
Tu tik pažiūrėk, kokia ribi žemelė. Nors ant duonos tepk. Laimingi žmonės. O mudvėm su tavim grauskai kriukis. Taip. Tai, ko mes nesugebėjom padaryti, su jais tą jie dabar padarys su mumis. Ir tu manim netikė. Brakš. Būčiau pasilikęs Rosijoje gyvenčių kaip žmogus, o dabar kas aš dabar? Kas? Nu, tarp man žodį, Drakšai, brolau. Nori pirštai rodymai nusikirsiu arba visą ranką, patikėk, aš nežinau pats, kodėl jie mane išleido. Kirsta ranka neįrodymas. Pasakyk, kur pašvaisti, kaip jį surast, jis man patikės. Tylis buolačiau. Visą gyvenimą savo nedovanosiu, kad paklausiau jūsų ir nešaudžiau visų kontrų. O tu matai, ką jis su mumis padarė, visus mus iš karto? Dabar patenkintas, tu Drakšai. Ach, Juozai. Aš ir dabar vištai galvos nenukirščiau. Na ir durnius. Paskoli pinigų. Vaistininkui batus. Elgėtai puspadžius. Vaistininkui batus. Elgėtai puspadžius. Vaistininkui batus. Elgėtai puspadžius. Drakšai. Vaistininkui. Ar pažįsti mane? Vaistininkui batus. Elgėtai. Drakš, tugi pažįsti mane. Aš Giedraitis. Adolfas Giedraitis. Užpačius. Pašvaisti aš. Pašvaisti. Batus. Elgėtai. Susirinko, laukim, laukim. Na, kad. O mes vakar laukim, laukim. Mano žmona Polina. Jau nelaimė galvojam, kas atsitiko. Susipažink, vats, mano žmona Polina. Эх, ты мой жизнь, ох, студенец. Как доехали? Спасибо, хорошо. Хорошо. Ты это читал? Кашкада тебя жмоня с бредью водино. А, чё? Эх, кокс, ж меня с добар бредис. Ты, тевой, квеск вы соси виду, на ты который... Прошу, Дину. Прошу, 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 ми виду. Дерев при одному побутом. Скидра с пан подвозь. Степана полавку. Ах, слаукс ее. Irgi, mat, su galvoje išvažiuot, kai visi darbai prieš akis. Atprato jis ten nuo darbo, va. Nekalbėk taip. Matei, kiek jis garbės raštų ir net medalį parsivežė. Kas iš to?
Gryčia, va mūsų verkiant reikia lentutim apmušti. Aš gysiūliau, tu nesutikai. Stepanas galėjai su Polina. Kažkaip nepadaugus svečia prie darbo. Koks jis svečias? Čia ir jo namai. Nieko, tėverė, mes kaip nors patys. Užsiprašiau koklių, žadėjau sukombinuot. Buvau medalinė, kai kas sutarėm. Ar kiek jis kaip išmanai, aš aisiu. Atrolai iš pradalgių pavartyti reikia. Va, aš tėvelį. Prolas ir padorė, tarnybą Kaune turiu ir būtą. Šeima negaliu skūstis. Bet va, eina savaitgalis ir traukia mane namo. Pas jūs. Nesigraužk, tėvelį. Pas mus dar ačiū dievai, ne visi vaikai namus palieka. Или я твоя вещь, которую ты с собой в дорогу берешь? Кто я для тебя, Степан? Твоя вещь, тень? Полина, перестань. Нет, Степан, никуда не поеду. Хватит с меня. Довольно. Довольно, надоело мотаться. Курта стева с деньгу, реке жабу прокопать. Ну, будь иная, аж покопался. Tu palsėk prieš kelionę, o čia mes jau kaip nors patys. Tu toks kirvi. Toks. Puh! Durnis! Tokia kulbūkė buvo. Na ko dabar? Na ko dabar? Jeigu geras daiktas stovi, nereikia lės! Taip ir mane akis užsipylės. Kas man daugiau belieka? Kai pasiklosi, brolau? Jau pasiklojau. Matai, ne visiems taip išeina gyvent, kaip tu sugebi. Tai ką tu manai? Aš veltui ką nors gaunu, ką? Ir uždirbu mažiau negu tu, tenai. Iki pustrečio sudarydavo per mėnesį, o ką? Na ir ką tu turi? Turi ką? Štai. Ir visas savo turtas, garbės raštą ir medaliai. Pasiklot ir užsiklot. Ar tik kartais ne iš Polinos išmokai tos mados? Jie visi tokie. Kokie tokie? Aš tavęs klausiu, kokie tokie? Sukčius tu, broli. Iš bestalų virvevė ir dar kitus mokai. Kokie tokie? Kokie, kokie, visai jūs ten tokie. Lyg čikonai. Stepanai, Stepanai, žaltį, kaltink save. Степанай, не можешь, броля, Степанай! Я с тебя поюкавом пограду, тебя поюкавом. Чигонас. Ага. Бенами, чигонас! Повезу, дурнюс! Ar atneš geležinkelis civilizacijos gyrybių iš tą laukinį kraštą, ar ne, man visiškai nerūpi. O kas jums rūpi? Geležinkelis kaip o toks. O gal iš pradžių derėjo jo pasiklausti? Na, jeigu jums tai malonu. Na, kaip vyri, reikalingas to mano geležinkelis, ką? Jis, ponė, nekalba, dar vaikas būdamas užandau žadą, kai tvarininkas jo tėvą įvijo liepam pakukuoti. Nebelys vadinasi. Na, nieko vyrė, tu ne vienas. Mes visi tokie nebeliai prie žmogaus protą. Dėja, mano mielasis, dėja. Kai Dievas davė paukščiui sparnus, jis neklausė, ar nori skraidyti. Ir paukštis tapo savo sparnų viešpačių? Ne, žmogus nieko met nebus savo sparnų viešpačių. Negaišk laiko, daktare. Saky, ką tau paduot. Virvė ar kulka? Kulka. Atleiskite.
atleiskite, bet čia kažkoks nesusipratimas. Ponas Zaviša tvirtina, kad... Ir aš tikiu, kad iš duro širdies tvirtina, kad jis jūsų nepažįsta, o jūs norite jį... Tai nehumaniška, be teismo. Čia amžinatilsi Ritzburgas iš Paryžiaus parsivežė. Komandžioje. Tikiuosi, ponai, man atleis, kad priverčiau tiek ilgai laukti. Jūsų pasirodymas, ponia, mums teikia didelį malonumą. Ponas inžinierius turbūt neįsivaizduoja, kiek džiaugsmų mums suteikė. Gelžkelis Peterburgas, Varšuva, Vilnius. Netrukus nors mankutis civilizuoto gyvenimo aidas suvirpins mūsų šimtametes pušis. Na, pasakokite, nekankinkite mūsų, ponas inžinierių. Papasakokite, kokių malonių naujienų atvežėte mums iš Peterburgo. Jums, ponė, malonumo nedaug. Diena po dienos tikimasi manifesto paskelbimo. Vis dėlto tai neišvengiama. Ir tiesa, kad baudžiauninkai nuo dvarų bus atskiriami su žemėmis, kurias jie dabar valdo. Taip. Vadinasi, jūs sklypus valdžia mokės ne mums, o mūsų dvaro valstiečiams, per kurių žemės eis gelžkelis. Deja, taip. Kokia kvailystė. Tikroji laisvė neturi kainuoti nei tiems, kurie gauna, nei tiems, kurie duoda. Aš drįščiau pasakyti, kad valstiečiai savo pinigėlius lyg jau ir susisėmė. Ar tik ne socialistui dievulis suteikė tokio mielo žmogaus pavidalą? Sako, Peterburgė jų daug. Per daug man garbės, ponė, esu inžinierius, galbūt todėl matau daugiau protų negu akimis. O tas, kuris pistoletą jums įdavė, irgi žmogžudys? Padorų žmonės katurgai nesėdė. Jeigu ne jis, šiandien vakarienės man jau nebereikėtų. Galbūt. O be to nepamirškite, kad į katurgą veda įvairūs keliai. O gal aš klystu? Kiek aš supratau, ponas Zaviša, jūs pažįstami, taip? Ne, aš jį pirmą sykį mačiau. Keisto, man atrodo... Kartuoju, aš jį pirmą sykį mačiau. Kaip šitas kaimas vadinasi? Paupiai. Viešpatė, kiek sudužusi likimų. Kiek kraujo pralieta veltui dėl šito mažo žemės lopelio. O gal ir ne veltui? Galbūt. Deja, geležinkelio labai teks kaimą nugriauti. Geležinkelis, mano mielas, turi būti tiesus kaip styga. Įsitaisysiu gerą arklį. Šitas per silpnas 10 hektarų. Va, avižos. Mišinys žaliam pašarui. Čia gera žemė. Nepavargai.
Tu žinai ką? Aš niekam nesakiau. Tik tau vienai. Ten guli žmogus. Kur? Ten. Laukinė kriaušė. Tai aš pasodinau po to. Ten guli žmogus. Bėris atvežė. Naktį. Pakinkytas į mano ratus. Mirštant į rūsų lakūną. Rūsų lakūną. Rūsų lakūną? Bėlė. Aš niekam nesakiau, supranti. Aš niekam nesakiau. Bet privalai žinot, kas mano ūkėje. Iš rytų. Sustojo vokietėlis. Nuėjo toli, nuėjo, bet kaip reikės atgal sugrįžti. Niekur nematau parašyta, kad čia rusų. Bus anglų. Tavo anglai dar iš vandens tebelipa. Jiems toli iki čia. Sugrįš vėl tarybinė. Sulauksim. Atims tavo arklį. Nugriaus trobą. Atims tavo žemę ir nemunių, kurią dabar valdai. Ir bus tau nelaimė. Kad tau liežuvis nudžiūtų. Pavydi man nemunių žemės, ką? Taigi Marijaus seserį paėmiau. Ir vaikas Akvilės. Taigi Marijaus. Marijaus. Jo vaiką auginu. Na, nepriklauso, ką? Priklauso, viskas tau priklauso. Машинист Петерсон слушает. Не забудьте, у станции Рига ремонт пути. Что? У станции Рига ремонт пути. Да, понял. Наконец-то порядочного человека встретил. Здорово, Даркевич. Здорово. Идем. Стаканчик поставлю. А ты же раньше так не пил. Пошли, я сдавлю. Ты думаешь, то у меня денег нет. Я тебя в коньяке могу искупать. Слушай, ты перебрал, так не болтайся на путях. Ты знаешь, мне здесь с одним типом нужно рассчитаться. Доброе утро, отец. Доброе утро. Да, я думала, ты приедешь к обеду. Что с тобой? Ты такой бледный. Боже. С детьми что-нибудь случилось? Ты дома не одна. Что случилось? Зайдем к тебе. Ну, заходи. Сюда. Мирза. Ну?
срочно нужны деньги, которые я тебе дал, когда ты уходил от нас. Здравствуйте. Привет. Здравствуйте. Здравствуйте. Петерсон? Да. Садитесь, пожалуйста. Извините, я буду краток. Вы знаете, что произошло? Да. Вы были знакомы с машинистом Даркевицем? Только так, немного. Да-да. Петерсон. Да, я. Спасибо за работу. Деньги на ваш счет переведены. Девушка, алло, девушка. Да? Скажите, пожалуйста, откуда звонили? На, выпей. Нервы. Нервы сдали. Ох, сдали. Я уже давно замечаю, что у тебя нервы не в порядке. Подожди. Слушаю. Петерсон, не делайте глупостей. Отправляйтесь завтра в Клайпеду. Я приказываю. Подумайте, дети могут лишиться отца. Папа, Петерсон. Тамара, здравствуйте. Как вы тут оказались? Я специально прилетела, чтобы встретить вас. А что случилось? Мы жертвы. Нас обоих шантажировали. Садитесь, садитесь. Вот. Этот неблагодарный человек. Петерсон, ну как же так? Мы вам давали деньги, чтобы вы могли своей семье обеспечить роскошную жизнь. Он от нас получил больше банкира, а теперь хочет нас отдать прокурору на растерзание. Кто вы? Дидисис тевини скарис. Шай дидвирешкай таримнес лаудес кувай таргалюн эпопеей, я упашвеста дау книгу. Я искрем ir vieno partizaninio judėjimo Lietuvoje vadovų, socialistinio darbo didvyrio Motiejaus Šumausko atsiminimų puslapiai. Vieną pirmųjų priešo klastingo užpuolimo smūgių teko patirti tarybų Lietuvai. Nebėra Adomo. Šitiek metų pogrindyje. Toks prityręs konspiratorius. Ir ne tik jo. Visos operatyvinės grupės nebėra. Karas, sekretoriau. Žinau. Per brangios šitos pamokos. Mokytis pirmiausia reikia iš tų, kurie spėjo sukaupti didesnį patyrimą. Prieš porą dienų vėl kalbėjausi su Baltarusijos partizaninio judėjimo viršininku Eidinovu. Jie mums siūlo savo pagalbą. Baltarusijoje visai kita padėtis. Ten prieš okupantus kovojo ne tik partizanų divizijos, bet ir seniai, moteris, vaikai, visa liaudis. Tokias sąlygas privalome sukurti ir Lietuvoje. Tai ir bus svarbiausias tavo grupės uždavinys, pulkininkė Kostai. Mes pasiruošę. Žmonės surinkti, grupė sukomplektuota. Neskubėk. Štai. Jau pernai Lietuvoje veikė 12 partizanų būrių, 24 atskiros pogrindinės grupės ir jų vis gausės. Todėl reikia koordinuoti jų veiksmus, sujungti vadovavimą, steigti antifašistinius komitetus, plėsti pogrindinę kovą miestuose, žodžiu, paversti kovą prieš okupantus visą liaudinę. Pažįstami. Juškys. O, ir...
Na kaip? Tvarkoju. Nuėjusi 200 km kelią, operatyvinė grupė laimingai pasiekė Kazenų gyrę. Užmėgsti ryšiai su Mečio, Žebenkos, Šalčio partizanų būreis. Įsiusti ryšininkai į Vilnių. Draugas Vadė, saviškius sutikom. Kokius saviškius? Iš Vilniaus būrio. Su jo vadu mes seniai pažįstami. O kur jūsų būrys? O jas ir esam visas būrys. Buvo 20 vyrų. Bet po mūšio prie Lušnėnų, va tik tiek beliko. Blogai kariauji, Vadė. Žmonių nesigaili. O mes tai ne už žmonės galvas guldom. Ką tie baudėjai Lušnėnuose išdarinėja. Kelias sodybas jau supleškino, žudo, vagė, plėšė. Atsiliek, mažiu. Jeigu pats vadas paaiškino. Ką čia be paaiškinsi? Žmonės norėjom gelbėti, jeigu neužteko. Va, kad taip draugė su jimis, tai tos rupužysgi į šipulį sumaltumėm, a? Mums veldėsi mūšį, statyti pavojų visą operatyvinę grupę. O ką mūšį atsiunti? Ar miške sėdėdami tik kitiems įsakinėtumėm? Nesikaršio, komisarė. Aklai štai kaip jie mes į mūšį nelysim. Bet nuo šalį likti negalim. Už tevinės išdavimą, už bendradarbiavimą su fašistais partizanų nuosprendį sušaudyti. Išdavika, Uglis! Jerapola! Jėzus Marija, Rapola, užmušė Rapola! Ką jūs padarėt, erodai prakeikti? Jėzus Marija, Rapola, Rapola, Rapola! Gaila. Labai gaila, kad taip išėjo. Dabar kiekvienas žmogus mums ypač brangus. Reikia siūsti sprogdintojus, kur aš jų gausiu. Šiandien likviduotas aršus lietuvių liaudės budelis, Švenčionių komendantas Fricas Solis ir jo padėjėjas. Pasižymėjusios operacijoje partizanus Matį ir Domeiką prašau pristatyti vyriausybiniam apdovanojimui. Musiškė. Дальше этой тропой идти не надо. Так. Выходим. Жмут. А? В самый раз. Смелый ты парень. В новых сапогах в тайгу пошел. А ты с парашютом прыгал? Прыгал. А затяжным?
Мне приходилось. А я 13 раз. 13, говоришь? Ну, может, 12. Жарко лучше, чем в Астории будет. А ты в Астории бывал? Я, друг, везде бывал. Брешешь. Барышня, ну как там у вас? В Астории сливки с меренгами хорошо, верно? А? Я никогда в Астории не была. Не была. Брешешь? Брешешь. Держи. А ты чего голый? Да понимаешь, в лесу оставил рубашку сторожем. Мясо хранять. Держи. Брешешь. Зверьдуха человеческого боится. Ни за что не подойдет. Так, а завтра остальное мясо заберем. Вездеходы, парашютисты. А без коня в тайге каюк. А вы, Федор, и раньше ходили с геологами? Да нет. Впервые. Метку видел, спрашиваю? Не видел. Видел, однако. Домашнего оленя убил? С этой стороны стрелял. А олень от тебя не бежал, однако. Он верил человеку. Ничего я не видел. Твердый мужик был. Свою судьбу знал и не боялся. Но! Пошли, пошли. Зажечь небесной ночью нам полярную звезду. Как детей заботливая мать, ее пою. Здравствуй, сержант. Здравствуй, лейтенант. Подолай. Все, что видишь вокруг, это все я сделал сам, своими руками. Вот так и живем. И воюем. С начальством из-за сметы. С браконьерами. Из-за рыбы и дичи. Без особых побед. Была у меня дочка. Но подросла, появился какой-то браконьер из Литвы и увел. Спасибо, еще хоть внучку оставил.
Ну и это подрастает. И уже хулиганит. Ну, увезут, и я опять один. Возьмешь на работу, могу быть надолго. Не то слово возьмешь. Не то слово оторву, друг ты мой. Только понимаешь, все должности какие-то такие второстепенные, подчиненные. Ну ты что? Ну ты мой начальник, лейтенант. Был. Ну тогда егерем с сегодняшнего дня. Бадулай. Может, жениться тебе? Может быть. Гады опять глушат рыбу. Ну-ка, пойдем. Раз я егерь сегодняшнего дня. Бросай оружие. Ты прости меня, лейтенант. Но взять егерем я тебя не могу. Под пули не могу. Осмотрись. Не можешь. Ты лезешь под пули, под выстрелы. Ты это понимаешь? Понимаю. Ну вот. Как живешь, Станислав? Как на передовой? Как детей заботливая мать многих. Живет в этом доме. Откуда такая прекрасная музыка? Колдовство какое-то. Как же входит в этот дом? Право, моя тень — единственное живое существо в этом доме. Имею честь. Я так и думал, что вы не узнаете меня, свою бывшую тень. Вы, наверное, думали, что я не приду больше. Да вот захотелось повидаться с вами. Скажите, я ничего не должен ей или вам? Что это такое? Вот моя рука. Даю слово. А слово ведь человек. А, спасибо вам. Профессор, вас трудно узнать. Вы стали просто тенью. Thank you.
Он был хороший медвежатник. И начало схватки со зверем почти сразу же переходило в конец. Откуда в саянах пятнистый медведь? Медведицу добыл, а медведь ушел. Что каже Гитлер?
Не. А Гитлер каже, Гданьск город немецкий, и хоче долучиться до немцев. Вильцу Дойчленд. О, что робится. Ну, посчитай. Про страх забудь. Был у меня гэты страх, гэтая беда. Теперь гляджу, старость надыходит, а вот своего не домогся. Так что живи своими марами, надеями своими живи. А верши нехай полежать у меня. Выпадком буду у Вильни, зайду в редакцию, замолю слово. Мамы принц Курлюк, бардзо чекам на него. А я не чекам. Для чего? Бо не мам где ехать. Шанский, красавец. Остановитесь, что вы делаете? По какому праву? Это же памятник! Это же памятник истории нашей. Что вы делаете? Прекратите! Прекратите! А ты не кипятись! Не кипятись, смокитель! Надо стену ломать, и будем ломать! Ну а вы чего молчите, председатель колхоза? А вы мне не указываете! Надо подумать, прежде чем затеять такое! Как мне колхозом руководить? Да ведь это памятник, вы понимаете? Памятник культуры 16 века. А мне скот. Скот девать некуда. И еще. Почему это памятник? Откуда это видно, что это памятник? А ты знаешь, кто ты? Ты Веслюк. Самый настоящий, только Веслюки делают такое. А ну повтори. Повтори, говорю. Я повторю тебя. Это ты Веслюк на этот замок людей натравил. Ты, как будто он твой главный враг. А вы кто такой? Что вы здесь делаете? Будет хорошая иллюстрация. На тему жизнь, ее правила и нормы в окрестности Кашан. Любая газета напечатает. А зачем это нужно? Застал приятную картину разрушений и запечатлел. Для сведений современников и на память потомкам. А ну, вынь пленку.
Вынь пленку, тебе говорят. Добрый вечер. А закурить у вас не найдется? Мы, деревенские, к таким не привыкли. Других нет. Антон Глебович. Да. А что привело вас в наши края? Вы, говорят, какую-то тайну собираетесь открыть? Чепуха вся эта. Напугали людей этими тайнами, теперь люди боятся по ночам в замок заходить. Да. Не время сейчас заниматься. Вот что я вам скажу. Не время. Вы посмотрите, все в руинах лежит. Людям обжиться надо. Вот потом поднять бы эту махину. Пусть любуются, как раньше любовались. Ну что ж. Спокойной ночи. Все. Сейчас вылетит птичка. Вставали грудью зараз сквозь все бои, огни и беды, что нам отмерены с тобой. Самая лучшая лошадь для молодой, красивой мисс. Итак, сегодня вечером жди меня в лагере. Утром вы отобьете жеребцов, и мы с тобой выберем лучшего. Я понял, сэр. Клинт! Да, сэр. Почему так долго? Мы нашли его в дальнем конце плато. Прекрасные лошади, но я не вижу ни одной достойной моего подарка. Сэр, но ведь здесь лучшие жеребцы. Я верю тебе, но... Этого серого красавца. Какого красавца? Да видел я, сэр. Как они гнали одного серого жеребца. Где? Что за жеребец, Клинт? Делать подарком для мисс Грейвс. Я думаю, сэр, этот серый жеребец Клинта. Но он же хромой. Нет, сэр.
Я хорошо видел его. И он бежал с веревкой на шее. Я просто испугался Клинта. О! Значит, они его где-то прячут. Я думаю, сэр, Джерри хочет обломать дымку для себя. Дымку? Они ему даже имя дали? Да, я слышал, как он его называл так. Это действительно прекрасный жеребец. Мне не хотелось бы ссориться с Клинтом, но он обманул меня. Я уже все понял, Перес. Сэр, я обыскал все табуны. Но 2 недели это срок. Сэр, если бы вы не отправили Джерри и Клинта на западное ранчо, я бы уже давно нашел, где они прячут его. Ты же... Не сердитесь, Том. Юноша старается. Том, Том, ну простите Клинта. Нет, Том. Его надо проучить, моя дорогая. Ну, прошу. Появится Клинт, я отправлю их всех в тюрьму. За воровство! Я уже послал Билла сказать, чтобы они вернулись. А если негр предупредил их? Я думаю, сэр, он опять зарылся куда-нибудь в нору. Своя шкура дороже. Ну? Хорошо рассмотрели этого жеребца? Смотрим. Что вы можете о нем сказать? Эта лошадь не для нас, сэр. Сбросит костей, не соберет. Тихо, тихо! Его нужно объездить. Он знает седло. Но вот Перес утверждает, что этот жеребец сбросит любого из вас. Yes. 7. Следующий. Мэм, у Клинта на это уйдет не меньше месяца. Ну что же делать, Перес, что же делать? Сэр, мисс Грейвс, у меня есть свой метод, проверенный на самых диких лошадях. Клянусь, через 2 часа он станет смирнее ягненка. Макоки, старина, тебе есть клиент. Проводишь его на факторию Макдоналла. Ну, я там... Да-да, он заплатит. Доллары, тряпки, ножи, виски. Доллары. Все хотят доллары. Завтра, когда трава станет мокрой. Значит, на рассвете. Макоки, почтальон. Макоки должен доставить заказ Жаку Лебо. Кто это Лебо? Траппер. Он душит лисиц капканами. Макет Татао. Я не знаю вашего языка. Что ты там увидел? Кто-то разломал дом Амху. Ты можешь понять, не говорить или нет? Домик лесных пчел. А когда бывают бои? Хотите попытать счастье? Да, почему нет? Куплю собаку. Ха, купите. Надо найти пса, а? Кто? Мадам. И вы терпите такое? Вынужден. А не пес. Он перехитрил меня. Меня, а? Но... Ты сначала поймай его, приведи сюда, а тогда поговорим. Ты знаешь, мой пес Вул. Это не собака. Майнете. Съест твоего Вулфа.
даже серый. А? И тоже съест его. Но все-таки ты поймай его сначала, приведи сюда, и тогда поговорим. Я его поймаю, Андрей. Либо! Смейтесь! Я приехал сюда не шутки шутить! На кон ставлю 10 серебристых и еще 10 рыжих лисиц! Он этот серый схватил моего любимого бедного Либо. Либо! Прямо за горло. Значит, нет. Нет. Поторапливайтесь. Поторапливайтесь, ребята. Джо, ты хорошо им объяснил, как сюда добраться. Источник антилопы. Три скалы, ущелье грифов. Ладно, ступай. Фостер, извините, опоздал. В конец загнал свою лошадь. Что стряслось? Гонялся за мустангом. Какой огромный жеребец вороной. Огонь. Подождите, мустанг? Там, мустанг. Где вы его видели? У этого, как его, источник антилопы. Я бы не пожалел за него $1000. Но как его поймать? Пробовали. Как поймать? Я сам расправлюсь с вашим мустангом. Джо, гони их в ущелье грифов, ты понял? Где Солли? Какого черта подсунул мне эту клячу? А Солли с жеребенком мои. Позвольте, почему вы считаете, что жеребенок ваш? А как же, ведь его принесла моя кобыла Солли. Да, но от мустанга. А при чем тут вы? Как? Надо уважать законы штата. Скот без клейма ничей. Но мустанг не скотина. Слушай, Том. Добро в сумке моей лошади. Понял? Я имею в виду жеребенка. Ты! Эй, ты! Чей жеребенок? Смотри, чей же ребенок! Вот они! Чарли! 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 Что? Где Солли, говорю? Что? Где Солли? Солли? Ее вел индюшный след, сэр. Куда? Он сказал к источнику антилопы. Черт! Зачем? Он хочет поймать мустанга, сэр. Если взять Солли, то, понимаете, тогда мустанг...
Опоздал, друг. Уже похоронили. Ты поднимись к нему во флигель. Там поминаем. Как же это случилось? Да так, как и все случается. Трак-бах. И готово. Был человек. И нет. У него ж с войны возле сердца кусок железа торчал. То, что тебя я любил. Лебединая стая, лебединая стая. Какая вода зыбкая. Слово ты какое выбрал? А что? Неуютное какое-то. Неуверенное, пожалуй. Ты это о себе? О нас. А-а-а. Ты не обращай внимания, я устал немножко от города. И от людей? Угу. Немного. А ты что, в заповеднике совсем один? Нет, но если будешь ты, мне больше никто не нужен. Почему если? Я уже там. Я до сих пор не верю. Да, поэтому и вода зыбкая. Наверное. А она не зыбкая, смотри. Совсем не зыбкая. Свет переменился. Свет — это ты и я. Понял? Спасибо тебе. Тебе спасибо, чудище лесное. Кукушку гоняют. А? Ругаются. Как? Неприличными словами. Да. Почему мы должны кормить твоих птенцов? Мы тебе все перья выщипаем. А? Ну и так далее. Это он делает вид, что охраняет свою территорию и самку защищает. А на самом деле? Хлеб он у нас выпрашивает. Покорми. А? Осторожно. А то уйдут. Одо. Ну, как у тебя дела? Ну, не волнуйся так. Эй, что ты? Ну, для этого так хорошо надо знать человека. Знать мало. Надо любить. Да?
Ты о чем это? Андрей Петрович, я вам молока принесла. Да, спасибо. Что ж, вы не ложились? Да не спится. Анна Трофимовна? Да. Как вы тут без меня? День-другой справитесь? Судьбы в рукаве четыре. Время в ряду. Когда уехал в Эстендейл? Останавливался он здесь? Да. Видно, он вам очень нужен? Да, нужен. А что, он что-нибудь натворил? Он ограбил Гарри Макфарленда на 40 тысяч. Обменял на чек. И сейчас преспокойно получит по нему, если мы не перехватим его. Когда он уехал? Полчаса тому назад. Но он и собаки отдыхали здесь 4 часа. Да? Да-да. О, Боже. Едем. Собаки выбились из сил. Бабету и Сиваша придется пристрелить на первой же миле. Да и остальные не лучше. Не мешало бы отдохнуть. Одолжите 5 собак. Собак у нас нет. Выпишу чек на 5000 долларов. Кто даст собак? Помолчи. Собак нет. Тогда я реквизирую их именем королевы. Проходи ближе. Садись. Предположим, я тоже решу, что ты мне нужен. Но ведь мы оба можем ошибиться. А что ты умеешь? Был рейнджером в Техасе. А до этого траппером. Охотился на Великих озерах. А как тебя зовут? Джо Каллон из Ванкувера. Это в Канаде.
Ну, ладно. Подожди здесь. Сиди, сиди. Вот какое дело, Джо Каллан. Мои ребята приволокли преступника. Убийство. В камеру его затолкали, а вот наручники надеть не смогли. А? Как ты на это смотришь? Не может быть. А ты попробуй еще. Иди, иди. Я тебя жду. Иди. Шериф. Проклятый замок. Так как тебя зовут? Джоном? Никакой я не Джон. Его зовут Томми. Томми, Томми. Прекрасный малыш, а? Полгода. Отец успел написать письмо, и мы с братом переехали сюда. И волки ни разу не трогали ваших овец? Не трогали. А кажется, полгода назад некий Джезекии Смит убил волчицу по имени Бланка, подругу Лобо. Вы о ней ничего не слышали? Джонатан Блу, который учил петь по нотам. Смотри, Джезекия. Никогда не поверю, что звери могут так убиваться от горя. Попался все-таки. От твоих капканов, Нед Морли, трудно уйти. Да, если уж попался, тогда трудно уйти. Пришел к ней и умер от тоски. Однако, перейдем к теме нашего совещания. Альтернатива в сущности такова. Либо выход на правобережье, либо отход в Крым. Если мы немедленно отводим войска за перешейки, за их мощные укрепления, то мы имеем полную, скажем, достаточную гарантию их безопасности. Генерал Слащев, строивший эти укрепления и отстоявший их зимой, надеюсь, подтвердит мои слова. Турецкий вал взять штурмом практически невозможно. Ишунские позиции Чангар укреплены весьма серьезно. Южный берег Севаша также. Измаил в свое время также считался неприступной крепостью. Слава богу, Фрунзе не Суворов. А мы не турки. Но и они не шведы. Есть другое решение. Мы остаемся в Северной Таврии и вступаем в сражение с войсками Фрунзе. Поручик Тухачевский, например, весьма лихо прошел от Березины до Вислы.
эти поручики разрешите вам напомнить, как-никак офицеры русской армии. А Будённый, которого так откровенно опасается генерал Кутепов, тот и вовсе драгунский вахмистр. Ваше мнение, Яков Александрович, что бы вы сделали? Странно, что главкома интересует мнение отставленного отдел Слащева. Суть происходящего в том, Петр Николаевич, что вы позволили Фрунзе произвести академически правильный маневр. Вы вели себя как добросовестный, хорошо выученный противник, условный противник на войсковых учениях. Фрунзе провел свой маневр блестяще. И благодарите Бога, что Красная пехота опоздала, а то из Таврии не ушел бы вообще никто. Я жду совета, а не оценки, Яков Александрович. Перебросим Кутепова на Перекоп, Драценко к Щангарскому полуострову. Рокировка хорошо проходит только в шахматах. Нам надо атаковать. Атаковать любой ценой, любой ротой, дивизией, эскадроном, но атаковать. И вы должны пойти впереди батальонов. Вы сейчас не Петр Николаевич Врангель, а вы последняя наша надежда, последняя ставка на удержание фронта с Божьей помощью. Поделом нам с вами, Петр Николаевич. Мы боремся за определенные цели. Но при чем тут эти люди в наших полках несчастные? Они-то при чем? Я 7 раз был ранен, 2 раза русскими, 5 раз немцами, и одного молю у Бога умереть на родной земле, а не под чужим забором. А они взяли. Они не взяли. Пророк, мать твою. Ты сам решил отвести войска. Что мне оставалось делать? Они обошли вал по воде и, главное, вышли с Литовского в тыл. Теперь все решится здесь, на Ишуйской позиции. Корпус Барбовича должен отбить атаку любой ценой. Глупости говоришь, Саша. Вернее, повторяюсь, глупости главкома. Я еще вчера ему говорил, что Чангарская позиция под перекрестным огнем противника. Красные ведут переправу и опять выйдут к нам в тыл. Это вопрос времени. Нет. Нет. Барбович выбросит их с перешейка. И не они нам, а мы им выйдем в тыл. Через Перекоп и Солькова. Стратег. Же мне сено не дали, а? Цветами торгуешь. А что? Рынок обеспечиваю. Не сидеть же без дела. Почему на поле не вышел? Что мне там делать? Ждать запчастей, как у моря погоды? Жена на ферму не выходит. Болеет? Да, почему же не болеть, если здоровье позволяет? Марина. Здравствуйте. Здрасте. Тебе лежать надо. Но они голодные будут. А ну, помоги.
Ешьте, мои хорошие, ешьте. Слушай, председатель, ты умный человек, но кое-чего недопонимаешь. Я же на скамейках не сижу. Я работаю. Вот мои руки. Я работаю не так, как некоторые твои дружки. Без пьянок, без перерывов. Петр Иванович, ну прикажи, чтоб дали сено. А? Председатель бывший. Поцарствовал. Хватит. Да молчи ты. Будешь теперь выполнять продовольственную программу в бригадах. А то и пониже. Ну, если так, то я еще подумаю, надо ли уходить. Что? Да, самое страшное – это равнодушие. Думаю, случайность. Иначе немцы не стали бы стрелять, а постарались взять живым. Но тухой в голову, Леонас. А ты как думаешь, Леонас? Нет, дорога с вода. Тайне подвала. Нет, товарищ командир, это не засада. 100 метров оставалось до нее. Так. Сворвался. Главное, надо достать взрывчатку. У меня есть идея. Мы что-нибудь придумаем. Взрывчатка будет. Можно сделать скрытый плот и на него положить взрывчатку. Ага. Да. Тейп-тейп. Взрывчатка готова, товарищ командир. Вытопили из немецких снарядов. Хорошо. Ну как? Ты уверен? Гарантирую, товарищ командир. Не первый мост парень рвет. Будь осторожен. На мосту наши ведут бой. Надо отменить взрыв. Сейчас приведу отряд. Командир партизанского отряда Буконтас. Лейтенант Фомичев. Как вовремя вы подоспели. Комиссар отряда Корчавскас. Лейтенант Фомичев. Ну вот, вот мы и дождались вас. У вас рации есть? Что вы? У нас оружие не у каждого. Нам связь нужна, понимаете, связь. Наши еще не знают, что мы захватили мост, и без помощи фронта нам не удержаться. Так, мы можем послать на фронт людей. Хорошо. Готовьте донесение. Сколько вас? 6 осталось. Да, у немцев на подходе до роты пехоты. И 2 танка. Ну что, лейтенант, будем сражаться вместе? Лейтенант, не мать, кур лейтенант. Юз, лейтенант, не мать, братр, лейтенант. Не мать. Лейтенант, не мать, не мать. Thank you.
босоногом в сказки верит каждый. Рякиона и подмигнув собою нас возьмет бродяга старый белый пароход. Чего тебе, Вань? Да вот, хотел поцеловать тебя. Тут торопится слишком. Я тоже отсюда уеду. Среди удивленных девчонок храбрится едва из пеленок. Ну что по провинции шляться? В столицу пора отправляться. Всегда помни, Ваня, если тут не приживешься, если вилами махать, навоз ковырять надоест, сразу ко мне, понял? Приму как родного. Когда ж повзрослеет в столице, посмотрит на жизнь за границей, тогда он оценит Николу, где кончил начальную школу. Я лесом шел горой, был широкой рекой, был я реченькой рекой, к моей милой дорогой. С ее пожатием руки судьбы я вы. Ей бы в кино играть, Вань. Аксинью, что ли, из Шолохова. Она тут доярит. И никуда отсюда не рвется, между прочим. Рвется. Рвется она. А ты думаешь, она выходит на берег меня встречать, провожать? Она на простор выходит. Ей простор нужен. Она с молоду все корабли встречала. На крутизне стоит и крыльями, крыльями машет. Даже здесь чудо. Слышь, Максимыч, причаливаем. Ты не поможешь участкового мотоцикл погрузить? Поможешь, поможешь. Посмотри, она. Вся деревня у нас такая. Здравствуй, Ваня. Здравствуй, Нюр. Ну, как поживаешь? Я хорошо. И ты, я слышал, хорошо. Настю выдала замуж. Да, большая стала. Посмотри, а березы какими стали? Шел тебе сказать, чтобы ты... Люди болтают разные, а ты... Не держи этот груз на душе, не надо, Нюра. А у меня прогноз. Это лето будет хорошее. Да и осень. Пока, Нюр. Пока, Коль.
Вань.